Всем привет, ребята! Вы на канале Альмира Звезда. И сегодня я покажу вам, как сделать кошелечек очень легкий. Для этого нам понадобится лист бумаги один. Ребят, я просто взяла на всякий случай. Вдруг у меня неровно получится. И любые карандашики или фломастеры я взяла блестящие ручки. И хочу теперь взять кошелечек из них. Вот. Поехали! Сначала нам понадобится вот так нам нужно загнуть. Загинаем. В принципе, вот так получилось. Вот. Раскрываем. Смотрите, теперь мы должны вот так загнуть одну и другую же вот так же. И получится у нас так. Загинаем. В принципе, вот так получилось. Теперь мы вот так делаем. Ну, вот так. И можно же также вот так делать, чтобы был у вас маленький кошелечек. Но я хочу карандашки положить, и поэтому сделала такой. И, кстати, еще вам понадобится скрепка. Сейчас я принесу. Закрепляем. В принципе, вот такой кошелечек у нас получился. Он очень легко делается. И вот вам предмет из одного листа бумаги. Вот я закрепила в каждом по две. И теперь я хочу нарисовать что-то. Я нарисую, пожалуй, сердечки. Как я люблю. Но фиолетовым цветом, потому что мне красный закончился. Вот такой красивый кошелечек у нас с вами получился. А также можно его разукрасить и подписать. Я делаю моей сестренке и подпишу. Вот такая надпись получилась. Вот такой кошелечек можно сделать. А также можно и внутри вам что-то положить. Еще один кошелечек. И еще поменьше. Главное складывать, как вы хотите. Какая ваша фантазия. Также можно было так загнуть и прищепочком, у вас получился бы кошелечек. Но у вас тоже получился бы такой кошелечек, но он может быть для денег или для чего-то вам понадобился. А мне нравится вот такой кошелечек. Из одного листочка мы с вами его сделали. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. И всем пока-пока!